Ирдеет лес угрюмый, ночь холодная стоит. Глянь же, парусом небесным хмарка осени парит. И где-то поза нею дождь безмолвный утянулся, да ветер парусом гонимый ото снов своих проснулся. Долетал бы в пьяных вишнях, он весною, не во сне, дочел бы оды про себя, молодой зелененькой листве. Теперь же стучью над лесом, величает осень он с дождем, ткут ковры из листопада, ночь холодная с листом. 9 апреля 2024 года.